идея о том, чтобы в храме на Подоле была съемка, заложилась с самого начала построения этого храма. Когда устроили эти стены, сразу же предусмотрели систему аппаратуры для того, чтобы здесь была трансляция. Три, две, одна, смотрим в эфир. Поехали! Доброе утро! Мы приветствуем всех гостей в этом зале, а также радиослушателей и зрителей прямой трансляции богослужения в храме на Подоле. И сложно, можно сказать, быть пастором этой общения, но и интересно. Для меня большие переживания, когда дети начинают где-то разлазиться по сцене. Я больше всего переживаю, чтобы они не стащили цветы, которые у нас стоят на сцене, и чтобы они себя хорошо вели. Это всегда необычно, это всегда мобилизирует нас, это всегда приводит нас к состоянию определенного стресса, потому что нужно вовремя начать, вовремя закончить. У нас же все очень жестко по времени, поэтому нужно вложиться и мысли, которые у тебя есть, ты не все всегда без опыта вот можешь вместить в 35 минут, которые очень строго режиссер регламентирует. Написано, как ангелы, превосходя их крепостью и силой, у нас нет возможности сделать стационарную установку. То есть, чтобы от субботы в субботу мы просто приходили, включали и занимались своей работой. Нам нужно с пятницы все полностью подготовить. А связано это с тем, что оборудование используется и в других программах также. Если бы у нас было свое оборудование, предназначено для вот этой программы, то мы бы могли намного больше времени уделить бы качеству самого музыкального служения, а не процессу подключения этих проводов, поиска этих проводов, замены. Из-за того, что мы постоянно дергаем, оборудование с одного места в другое, то оно выходит из строя. Когда у нас четыре микрофона, а не пять, очень сложно делать какие-то сложные музыкальные вещи, где мы хотим больше, чтобы людей пело, или чтобы мы использовать живые инструменты. Организации музыкального служения задействована целая команда. И готовится музыкальное служение на три месяца вперед. Мы имеем очень хороший ресурс в Украине, инструментальные, хоровые коллективы, солисты, но не имеем возможности их приглашать на участие в служении в храме на подоле, так как это все связано с финансами. Работа сложная, трудная, нервная и выматывающая. Я сплю спокойно с пятницы на субботу, тогда когда отпуск. Но вместе с тем, когда служение проходит по окончании его испытываешь глубокое удовлетворение от того, что Слово Божье прозвучало сегодня не только в церкви, но и с экранов телевизоров. Кто-то включил, кто-то, может быть, что-то услышал. Если это было для него поддержкой, а я верю, что такие люди есть, то для меня это самое лучшее счастье. Нам часто люди телефонують. Доброго дня мене звати Ольга. Я слухаю вас. Дуже дякую за цю програму, тому що є такі люди, які по різних причинах не можуть бути. Це люди, які лежачі, чи люди, які пенсіонери, і вони дуже дякують за цю програму, тому що вони можуть бути разом з народом Божим на служінні. Як бабушка одна з смільницької області приїхала і в пасовський клас прийшла. Я провожу біблійські уроки, спрашиваю, откуда ви приїхали. Як ви сюди приїхали? Говорить, ну ви жив на програмі в ефірі. Говорите. А я всегда говорю, дорогие друзья, если вы будете в нашем городе, приходите, пожалуйста, мы вас приглашаем в церковь. Он говорит, я услышала, что вы приглашаете. Вот я из и приехал по приглашению в вашу церковь. Вот такой интересный у нас был опыт. В команде есть волонтеры. Это парни и девушки, которые желают служить Господу, хотят, чтобы служение в их церкви было интересным. И также по возможности готовы помогать, чтобы зрители и слушатели тоже присоединялись к богослужению в прямом эфире практически каждую субботу. Вы не уявляете, сколько людей связаны с служением, у тому, чтобы эта передача могла выйти, чтобы она могла быть качественной. Любить тех, Хто невтомно працює над цими передачами, будьте більш поблажливими. Будь ласка, коли е, передача вийшла такою натхненною, не забудьте зателефонувати і подякувати, щоб з вашого боку були не тільки слова критики щодо покращення, а й слова натхнення для команди. Моя віра і моя надіжда в тому, що Бог все таки допоможе нам зробити наші ефіри ще лучше. Да? Он дасть нам ту техніку, яка нам так крайні да, для того, щоб улучшити. Її. А з нашої сторони, ми будемо старатися. делать ее как можно лучше с каждым эфиром, с каждой телепрограммой.